Вот наша машинка не стирает. Вот это фильтр забитый весь. Видите? Вообще, что-то так там нет. И таблетки какие-то, и палочки. Все. Когда будешь чистить этим лимонной кислотой, то туда бывает даже как накипь отходит от тена. И такое чувство, как вот от электрода, вот когда отбиваете вот такое. Вот тут и такое накипь такая. Фильтр забитый полностью, все. И не уходит вода, не стирает, не отходит. Вот так вот.